Глава 28. Сэлянь воскликнул. Но я и правда не помню этого. Несмотря на то, что принца нельзя было забить до смерти, все же стерпеть происходящее с ним на поле битвы он также не мог, поэтому в тот момент про себя подумал. Так не пойдет. Приняв мгновенное решение, принц повалился на землю и притворился мертвым, после чего его все же затоптали множеством ног до такой степени, что он потерял сознание. Пришел принц в себя, задыхаясь от воды, попавшей в легкие, ведь после битвы трупы уносили с поля боя и сбрасывали в реку. Так Сэлянь и поплыл по реке, словно куча мусора. Течением его унесло обратно в государство Юнань. Спустя 3-4 года после тех событий принц наконец залечил полученные раны, взял компас, на этот раз исправный, и снова отправился в путь. В конце концов ему удалось добраться до первоначальной цели путешествия, южных земель, как он и планировал ранее. О том, что случилось в государстве Баньюэ, Сэлянь благополучно позабыл. Баньюэ снова тихо произнесла: «Простите». Фуя хмуро спросил: «Почему она все время просит у тебя прощения?» Сань Лан внезапно вмешался. Кэму поведал нам, что советник Баньюэ направилась к центральной равнине после некоего вооруженного столкновения. Это столкновение как-то связано с тобой. Стоило юноше напомнить, в памяти Сэляня вновь появилось содержание надписей на каменной плите. Лишь после этого он смутно начал вспоминать что-то. Кажется, Баньюэ опередила с ответом. Он спасал меня. Все остальные воззрелись на девушку, которая тихо произнесла: «Генерал Хуа был растоптан в лепешку, потому что спасал меня». Сэлянь немедля вспомнил то самое ощущение, когда по тебе топчутся сотни, а то и тысячи ног, и не удержался от того, чтобы обнять себя за плечи. Двое других слушателей с неясным выражением уставились на него, так что принцу пришлось прервать их домыслы. «Вовсе не в лепешку, ну правда, меня не расплющило». Фуя, явно чем-то недовольный, саркастически произнес: «О, истинный герой, пожертвовавший собой ради ближнего». Сэлянь махнул рукой: «Я не заслуживаю таких похвал. Кажется, я просто хотел по пути подхватить ребенка и унести подальше, но не спел скрыться». Только обернулся, как армии уже сошлись в бою Фуя. «Если все так и было, почему ты даже этого не запомнил?» «Сэлянь, не забывай, сколько мне лет, уже несколько сотен. За год может произойти столько всего, а за 10 лет человек меняется полностью, не говоря уже о таком огромном отрезке времени. Просто невозможно помнить каждую мелочь. К тому же многие вещи лучше забыть без остатка. Вместо того, чтобы запоминать, как меня пару сотен лет назад ранили сотни мечей и растоптали сотни ног, я лучше запомню, как вчера съел вкуснейший мясной пирожок». Баньюэ проговорила: «Простите». Сэлянь со вздохом обратился к ней: «Ох, Баньюэ, спасение тебя – мой собственный выбор, ты не виновата. Если хочешь получить прощение, возможно, тебе следует попросить его у кого-то другого». Баньюэ замерла, опустила голову и замолчала. Сэлянь добавил: «И все же возможно, мои воспоминания о тебе замерли тогда, 200 лет назад, потому что мне всегда казалось, что ты никогда не стала бы замышлять месть или предавать кого-то, не таким ребенком ты была, не хочешь рассказать мне, что же все-таки произошло? Почему ты открыла городские ворота?» Баньюэ, подумав немного, покачала головой, сохранив молчание. Сэлянь спросил: «Тогда почему ты выпускаешь змей и приказываешь им кусать людей?» На этот раз Баньюэ ответила: «Это не я их выпускаю». Сэлянь удивленно спросил: «Что?» Баньюэ повторила: «Это не я их выпускаю. Они сами уползают. Не знаю почему, но змеи перестали слушаться меня». После этих слов Фуя всем своим видом выразил недоверие. Баньюэ добавила: «Генерал Хуа, я не лгу». Сэлянь еще ничего не успел ответить, когда Фуя бесцеремонно вмешался: «Кто же станет говорить обратное, будучи пойманным? Даже если ты скажешь, что сделала это ненарочно, твои слова не возымеют действия». Подобных отговорок я наслушался. Все те, кто проходил через крепость Баньюэ, были укушены твоими змеями. Протягивай руки, отправляешься со мной. Баньюэ замолчала и на самом деле вытянула руки. Фуя встряхнул рукавом, выбрасывая из него веревку божественного плетения, и связал обоих. Баньюэ и Кэмо, после чего произнес: «Ну вот,
цель похода достигнута. Можно объявлять его завершенным. Внезапно рядом раздался голос Сань Лана. У нее нет причин лгать. Селиню тоже казалось, что необходимо разобраться еще кое в чем. Он обратился к Бань Юэ. «Так значит, ты сейчас совершенно не можешь управлять скорпионовыми змеями?» Бань Юэ ответила: «Могу, и чаще всего они слушаются, но иногда выходят из-под контроля. И я не знаю, почему». Сэлянь продолжил: «Не могла бы ты прямо сейчас призвать змей, чтобы мы убедились в этом?» Бань Юэ, которая до недавнего времени стояла перед ним на коленях, теперь наконец поднялась и согласно кивнула. Вскоре из-под трупа неподалеку выползла фиолетово-красная скорпионовая змея. Подняв голову, она свернулась на горе трупов, беззвучно выплевывая язык в сторону людей. Сэлянь собирался рассмотреть змею повнимательнее, но тут Бань Юэ широко распахнула глаза, на лице ее отразилось сомнение. Увидев это, Сэлянь с тяжелым сердцем подумал: что-то не так. И в самом деле, высунув язык еще раз, змея вдруг раскрыла пасть и выпущенной стрелой набросилась на принца. Атака змеи оказалась внезапной, но Сэлянь давно был готов к этому. Он все прекрасно увидел и уже протянул руку, чтобы схватить змею, но не успел даже коснуться. Раздался хлопок, как будто что-то взорвалось. Приглядевшись, принц увидел, что змея беспомощно лежит на земле, превратившись в кровавый цветок. Более того, взорвалась змея так аккуратно, что ни капли яда не выплеснулось наружу. Сэлянь немедля вспомнил, что перед их отправкой в государство Банью еще одна змея была убита точно так же. Без слов было понятно, кто это совершил. Но не успел принц поднять взгляд на Сань Лана, как перед ним возникли красные одежды, отделившие его от Бань Юэ, закрывшие принца собой. Фуя же холодным тоном заключил: «Вот видишь, она тебя обманывает. Думала, твоя змея сможет ужалить его в подобной ситуации. Глупо». Бань Юэ, увидев змею, уже сделалась чернее тучи, а теперь резко вскинула голову и возразила: «Это не я же сказала, что некоторые змеи не слушаются меня, и это была одна из таких». Фуя не поверил ни единому слову. Кто может знать наверняка, послушала она тебя или не послушала? Бань Юэ угрюмо стояла на своем. «Это вовсе не я призвала ее». Сэлянь хотел было вмешаться, но тут увидел, как из-под трупов выползли еще две змеи, выплевывая языки в их сторону, подобно воинам, брецающим оружием. Следом показалась третья, четвертая, пятая, из всех углов нагромождения трупов выползло бесчетное множество скорпионовых змей. Все уставились на Бань Юэ, которая опять упала на колени на горе трупов. Фуя зажег на ладони шар белого света и направил его на девушку. «Прикажи им отступить, ведь не может быть, чтобы ни одна из них не послушалась тебя». Бань Юэ сомкнула брови, словно задумалась над способом изгнания змей. Однако твари все прибывали, нескончаемой волной приближаясь к ним. И даже если одна или две змеи не смогут их ужалить, все же нельзя с уверенностью сказать, что это не удастся сделать нескольким сотням, нескольким тысячам змей. Даже если их не убьют, все же итог будет не слишком приятным. Сэлянь вскинул руку, чтобы привести в действие Жая, но тут осознал, что змеи остановились в нескольких чи от них, словно замешкались, образуя странное кольцо, в которое попались жертвы. Сэляня внезапно осенило. Подняв голову, он бросил взгляд на Сань Лана, который сверху вниз смотрел на змей вокруг. В глазах юноши не отражалось ничего, кроме презрения. Скорпионовые змеи, казалось, понимали его взгляд, и потому не решались подобраться ближе. Змеи даже отступили немного, при этом опуская головы, склоняя хищные пасти к земле, всем своим видом выражая покорность. Но при этом какая-то иная владеющая ими сила не позволяла змеям прекратить атаку и уйти. Поэтому они, опустив головы, направились к Фуя. Тот взмахнул рукой, из рукава вырвалось пламя, которое выжгло целый круг змей, заставив твари отступить еще дальше. Но даже так им долго не продержаться. Сэлянь произнес: «Давайте сначала выберемся отсюда, потом все обсудим». Услышав приказ, Жая со свистом слетела с запястья принца и направилась вверх. Вот только вскоре она вернулась назад с таким же свистом. Сэлянь на мгновение остолбенел и обратился к белой ленте, намотавшейся обратно.
Почему ты вернулась? Поле уже снято, тебе ничто не мешает, давай же, скорее. Жая на его запястье мелко дрожала, словно повстречалась наверху с чем-то ужасным. Сэлянь все еще пытался успокоить Ленту и уговорить попробовать снова, но тут сверху свалилось что-то длинное, с хлопком приземлившись на плечо Фуя. Тот машинально схватил упавший предмет и обомлел. В вытянутой руке оказалась упавшая сверху скорпионовая змея. Фуя не был готов к такому повороту. Укушенный змеей, он резко выбросил тварь в лицо Бань Юэ. Девушка инстинктивно вскинула связанные руки и все-таки схватила змею. Фиолетово-красная тварь обвела ее бледное запястье, при этом совершенно не собираясь атаковать. Неожиданно снова раздался хлопок, на землю упала вторая змея. Сэлянь догадался, почему Жая отказалась подняться. Задрав голову, в тусклом свете луны принц с трудом увидел такую картину, несколько сотен фиолетово-красных точек летели вниз с краев ямы грешников. Дождь из змей. И очень скоро эти точки должны были приблизиться к ним. Сэлянь воскликнул: «Фуя, огонь! Чтобы расправиться с ними разом еще в воздухе, нужна стена пламени». Фуя прокусил ладонь, взмахнул рукой, и в воздух каскадом взметнулись крупные капли крови. Обернувшись пылающей огненной стеной, они молниеносно устремились вверх. Стена пламени, поднявшись на несколько десятков джанов, зависла в воздухе горящим заслоном, столкнувшись с которым, скорпионовые змеи мгновенно сгорали в пепел. Пламя перекрыло змеиному дождю путь вниз. Сэлянь, увидев, что опасность временно миновала, произнес: «Отлично, Фуя, мы все тебе обязаны». Подобное магическое искусство требовало немалых затрат духовной силы, после его применения даже лицо Фуя немного позеленело. Обернувшись, он снова выжег круг на земле, заставляя змей отступить, и обратился к Бань Юэ. «Ты и теперь скажешь, что они не слушают тебя. Если не ты отдаешь змеям приказы, почему они тебя не атакуют?» Сань Лан с улыбкой заметил: «Возможно, тебе просто не везет. Ведь змеи нас не атакуют». Фуя развернулся и смерил яростным взглядом их обоих. Сэляня посетило нехорошие предчувствия, но поскольку в душе он как раз разматывал логическую цепочку, с объяснениями принц запаздывал. Не желая смотреть на драку между ними, он произнес: «Для начала нужно понять, что не так с этими змеями. Давайте выбираться». Фуя с холодной усмешкой проговорил: «Что не так со змеями? Либо советник Бань Юэ нагло лжет, либо вся эта чертовщина – дело рук того, кто стоит рядом с тобой». Сэлянь посмотрел сначала на Бань Юэ, затем на Сань Лана и заключил: «Я пришел к выводу, что они ни при чем». Голос принца звучал пусть и мягко, но все же уверенно. К такому выводу он пришел после некоторых размышлений, но Фуя наверняка решил, что Сэлянь просто выгораживает обоих. Черты его лица, озаренные пламенем, сделались исключительно резкими, так что не представлялось возможным определить, разгневан он или улыбается. Юноша произнес: «Ваше высочество, наследный принц, не прикидывайся дураком. Ведь ты все прекрасно понял. Еще не забыл о своем статусе. Думаю, ты давно должен был догадаться, что из себя представляет это подлое создание рядом с тобой. Не верю, что ты до сих пор ни на секунду ничего не заподозрил.